тебя все в порядке? Да, я работаю. Боже, это ты. Я подумала, на нас какая-то фура несется. Да, я с тобой в ресторан не пойду. Господи, я подумала, повітряна тривога почалась. Опа! Чпук! Ты можешь не издавать эти звуки? Мне хозяйка хаты звонила, спрашивала, что за животное у нас в квартире. Ты что, платье с трениками надела? Ну да, сегодня ж физра. Я что, буду отдельно форму в пакете таскать? Смотри, вот так сделала, опа, и на кросс. Что-то у тебя какой-то вид странный. А, ну ты мне сказала, что пиджак сюда не подходит. Вот я его под низ и надела, чтоб не видно было. Ну что, как тебе? Мне кажется, чего-то не хватает. Блин, ты тоже об этом подумала? Не хватает подтяжек. А вот тут как думаешь, в какую сторону должна кепка смотреть? В сторону мусорки. Все в порядке? А, да, он перестал застегиваться. Теперь я его вот так ношу. Хребет продувает, зато спереди тепло. Блин, хотела джинсы с дырками надеть, но там так холодно, поэтому я под низ надела джинсы без дырок. Умно? О, как ты классно оделась. Как раз то, что нужно для поминок. Очень уместно, молодец. Спасибо.